Да, вот тут спрашивают про храп подробнее. Если в двух словах, есть специальное устройство для лечения храпа, я про них говорить не буду. На мой взгляд, человек может легко победить храп. Во-первых, переставший есть на ночь, еда за 3 часа до сна крайне, лучше за 4. Исключивший алкоголь в последней еде, как минимум. То есть еда за 3 часа до сна легкая, вегетарианская, алкоголя нет, вечернее вино отменяется, если оно было. Дальше следующий пункт. Человек способен храпеть только на спине, поэтому, чтобы не было желания спать, вы приучаетесь спать в специальной рубашечке ночной или в пижамке, в которую вы вшиваете 2 мячика для настольного тенниса. Один мячик под левую лопатку, скажем, второй под правую почку. И как только вы ложитесь на спину, мячики начинают вам давить, и вы сами, не просыпаясь, переворачиваетесь на бок или на живот. И не храпите. И, наконец, четвертое, выполнение вот этой позиции. С максимально расширенной глоткой и высунутым языком, с долгой фиксацией на минимум дюжину дыханий, потихоньку укрепляет мышцы мягкого неба, и храп пропадает. Ну и пятое, храп связан с дисбалансом половых гормонов. Тоже особые сексуальные практики, практики работы с половыми железами, они тоже нормализуют, храп уходит. Храп победить легко, друзья мои, чтобы вы знали. Победа над храпом вполне достижима.